Геометрия представляет. Всем привет! Сегодня мы в ресторане «Барбекю» и у нас кулинарный день рождения. Сегодня пришло много гостей, все поздравляют именинника. Честно признаться, я обожаю такие кулинарные вечера. Почему? Потому что большинство гостей не знают, куда они пришли, что их ждет, а им сегодня предстоит накрыть целый праздничный стол, приготовить салат, горячее, приготовить коктейли. В общем, я уверена, что сегодня мы многих удивим. И вообще сегодня будет вкусно, интересно, весело. А на сегодняшнем мастер-классе отдельное место мы выделили для коктейльной темы. Мы сегодня делали два замечательных коктейля. Позже будем делать лимонады. Это твое направление. Ты уже не первый год в этом деле. Расскажи, пожалуйста, что ты интересного для ребят подготовил. Мы сегодня готовили сначала Old Fashion, коктейль называется. Это мужской был напиток. А второй коктейль мы делали для девушек. Апероль шприц. Это летний коктейль. Сегодня участники могли приготовить сами себе коктейли, и они уже поняли в этом деле, что не все так просто. Так, ну как ты думаешь, они справились, у них удалось? Конечно, конечно. Какой самый модный коктейль, самый такой в тренде для девочек весной? Для девочек? Лимонный пирог, можно сказать. Я пила с лимончелло. Да. Ох, да. это балдеж. Наш мастер-класс подошел к концу. Я уверена, гости остались довольны. Сегодня у нас было 23 участника, и поверьте, это не предел. Если и вы хотите день рождения в стиле Look and Cook, позвоните мне, и мы все устроим, продумаем для вас специальное индивидуальное меню, вы выберете место, время, и мы все сделаем для вас. Отличный праздник, который ваши гости запомнят надолго.